Огонь. Хождение по углям и прыжки через костер. Физический огонь всегда присутствовал на Земле, но люди его не использовали, он был не нужен. Сейчас он имеет огромное значение для жизнедеятельности людей. Также его стали использовать для оккультных служений разным богам и божествам. Физический огонь не только согревает, но может обжечь, сжечь и уничтожить целые деревни и города. Эта энергия не живет в природе, в свободном состоянии, как вода, воздух, лес. Ведрусы первоистоков никогда не использовали огонь в своих праздниках, игрищах, ибо эта энергия не нужна для живой природы Земли. Достаточно солнечного тепла и тепла человеческих сердец. Человек может спокойно находиться в воде, она ему нужна и необходима. В воздухе человек живет, им дышит. А вот если он войдет в костер, то просто сгорит в страшных муках. Использование огня в сегодняшних праздниках – это оккультизм. Этим самым вы приглашаете неестественную для живой природы энергию на Землю. Как бы говорите, что вам не хватает солнечного тепла и вообще тепла на Земле. Вы создаете дисбаланс в природных энергиях и в своих личных, потому что человеческая мысль решает все. Оккультные учения, религии для того и придуманы, чтобы увести человека от истины. От ваших костров и сама Земля страдает. Включите ваше логическое мышление и все поймете. Огонь всеочищающий – это не физический огонь, а огонь внутри человека. 3 энергии – любовь, частичка Бога в человеке и энергия самого человека. И когда 3 эти энергии гармонично соединяются между собой, порождают 4-ю – счастливое, мягкое свечение, устремленное в вечность. Сейчас этот огонь называют Яр. Огонь творящий и созидающий, и все согревающий – это любовь, которая живет в ваших сердцах. Берегите и дорожите им. Стремитесь к внутренней чистоте, а не к внешней, ибо внешнее и так все продумано Творцом. Не мешай природным процессам, тогда и сам будешь жить в гармонии. Только ваше внутреннее устремление к источнику чистоты, к Богу, будет правильным. Ходить по углям очень вредно неподготовленному человеку. Кроме вреда это не приносит ничего. Страдают тонкие тела. Физический огонь не может очистить духовное. Прыжки через костер – это тоже заблуждение. Считается, что прыгая через огонь, человек очищается от негативных энергий, но чисто физическое действо не может повлиять на энергии человека.